Это итоги дня. В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Вот основные темы выпуска. Инженер будущего. Слушатели первой республиканской летней профильной школы освоили первые навыки профессии. В Мирном определили лучшие благоустроенные дворы. В этом году поступило 15 заявок от горожан и организаций. В Нерюнгри активно продолжается строительство соборной мечети. Монументальное сооружение уже приковывает внимание горожан. 343 дня до главного праздника детского спорта. Часы отсчета времени до начала спортивных игр «Дети Азии» запустили в Якутске. Звуки якутского хомуса в Нижнем Новгороде. Энтузиаст Сергей Дубовиков продвигает варганную музыку в старинном русском городе. Дополнительно 107 сотрудников парашютно-десантной службы авиалесоохраны направили на тушение лесных пожаров в Верхнеколымском и Среднеколымском районах сегодня. В настоящее время в данной местности действует 12 лесных пожаров. Кроме того, запланировано отправление в Среднеколымский район 8 человек из службы спасения, 14 сотрудников авиационно-пожарной службы Якутского отделения и инструктора парашютно-десантной службы. Администрация муниципалитета ведет работу по мобилизации местного населения. Жители улицы 50 лет Советской армии негодуют. Перекрытие улицы Бабушкина было чревато для них рядом серьезных неудобств. Ведь объезжать ремонтные дороги машины, в том числе и большегрузы, стали через их дворы, не соблюдая при этом скоростной режим. Жители обратились в соответствующие органы, но результатов это не принесло. На проблему отреагировала управа промышленного округа. Они вышли на заказчика капитального ремонта, что в свою очередь пообещал устранить проблему до 7 вечера сегодняшнего дня. Жители данного дома обратились в адрес управы промышленного округа. Мы, в свою очередь, отреагировали, вышли в МКУ «Главстрой», который является заказчиком капитального ремонта улицы Бабушкина. Те, в свою очередь, до 7 часов вечера устранят данную проблему. То есть перекроют проезд в этот многоквартирный дом со стороны улицы Бабушкина. Герой России Александр Колесов встретился с личным составом службы спасения. Встреча прошла в формате диалога, где присутствующие смогли задать все интересующие их вопросы касаемо специальной военной операции, организации гуманитарной помощи участникам и их семьям, а также по оснащению бойцов всем необходимым. Это третья по счету запланированная встреча Александра Колесова за сегодняшний день. Он также пообщался с коллективом Госком ОБЖ и противопожарной службы. Тема встречи патриотическое воспитание, понятно. Тема ЗВО очень интересуются работники, потому что у многих родные, знакомые находятся в специальной военной операции, выполняют свой долг. И многим интересно, как проходит их служба, как помогает республика, обеспечивает гуманитарной помощи, амуницией, какими-то техническими средствами наших воинов. Обо всем об этом мы за сегодняшний день поговорили. В Мирном определили лучшие благоустроенные дворы. В этом году поступило 15 заявок от горожан и организаций. Мирнинцам вручили памятные вывески, дипломы и денежные сертификаты. Кто же стал лучшим, расскажут наши коллеги. В Мирном определили лучшие благоустроенные дворы. Победителей конкурса «Мой дом, мой двор, мой подъезд» наградили во время празднования Дня города на стадионе «Триумф». В этом году поступило 15 заявок от горожан и организаций. Мирнинцам вручили памятные вывески, дипломы и денежные сертификаты. Мы старались быть объективными. Я думаю, что награжденные это оценили. И жители нашего города остались довольны. И очень отрадно осознавать, что жители нашего города так бережно относятся к тому, что их окружает. Среди городских организаций выше всех оценили территорию детского сада номер 14 «Медвежонок». Среди частных домов первое место поделили Татьяна Белогрудова и Наталья Зятюк. Лучшими дворами каменных домов жюри выбрало также двух участников – Юлию Пуль и Полину Соломахину. А среди деревянных домов – Валентина Шикаренко. В Нерюнгри активно продолжается строительство соборной мечети. Монументальное сооружение уже приковывает внимание горожан. Работы продолжаются зимой и летом. В настоящее время ведется внутренняя и внешняя отделка, а также благоустройство прилегающей территории. Все подробности в материале далее.
В новой мечети будут все необходимые помещения для совершения мусульманских обрядов и проведения собраний национальных общин. Большой зал для молитв, дополнительные залы для женщин, отдельное помещение для омовений, которое уже полностью готово. На больше чем 90% даже у нас завершена фасадная часть. Вот остались только цокольная часть. Она тоже, надеюсь, что в этом году мы завершим. Внутренние работы, вот, штукатурка до шпаклевки. Благоустраивается территория мечети. Сейчас идет отсыпка грунта. В будущем здесь будет установлен фонтан, выложена брусчатка, также в плане детские и спортивные площадки, зоны для отдыха, торговые точки и парковка для автомобилей. Если погодные условия не позволяют, работы ведутся внутри помещения. В настоящее время завершается отделка цокольной части. Мы пришли в мечеть на намаз. Это пятницкий намаз пришли, и вот имам попросил там, у кого, если есть возможность, помочь мечети. И мы предложили свои услуги, вот, чтобы помочь. Чисто вот мы сварщики пришли помочь сварочной работой, чтобы сделать здесь, помочь. Чтобы от нас тоже, чтобы какая-нибудь помощь была. С самого начала строительство было разделено на этапы. Диаспоры взяли на себя обязательства по выполнению тех или иных работ. Но помощь оказывают все неравнодушные граждане, кто чем может – финансово, строительными материалами или лично. Я хотел бы еще отметить тот факт, что вся эта стройка, мечеть, она строится сугубо на финансировании народа, людей. Кто-то меньше, кто-то больше, кто-то 50 рублей, кто-то побольше. И вот именно вот эти вот работы, которые сейчас мы проводим, я хотел бы отметить индивидуального предпринимателя Ибадова Заура, который и постоянно оказывает нам поддержку. В данном случае вот вся эта работа благоустройства он взял на себя, и дай Бог, чтобы это все мы завершили до конца. Запланированная вместимость помещения – 400 человек. Зимой ремонтные работы внутри мечети будут продолжены, так как сейчас возведение главного монументального сооружения является одним из приоритетных направлений для мусульман города Нерюнгри. Ирина Жданова, Захар Головин, Нерюнгри. Инженер будущего. Какими навыками должен обладать представитель этой профессии, в каких сферах можно найти работу и какими знаниями нужно обладать? Все это узнали слушатели первой республиканской летней профильной школы «Инженер будущего», которая проходила на базе Кванториума. Какие еще навыки обрели школьники, расскажет Александр Хавренко. В Якутском Кванториуме завершилась летняя профильная школа «Инженеры будущего» для учеников 9-11 классов. В течение недели дети проходили занятия с привлечением преподавателей МГТУ имени Баумана по инженерному делу, робототехнике и 3D-моделированию. Также для них проводились экскурсии на предприятия, где слушатели школы могли наглядно увидеть работу инженеров. Идея была в том, чтобы дети не просто обучились каким-то конкретным навыкам, как это обычно бывает, а чтобы дети получили такое системное представление о том, что такое инженерное дело, как оно организуется, как работать в команде и что такое современные проекты. Итогом школы стал инженерный хакатон, в ходе которого школьникам было дано задание по решению задачи по промышленной автоматизации, сервисной робототехнике и информационному обеспечению производственного предприятия. Все участники хакатона с поставленными задачами справились. Мы показали, что инженер будущего – это комплексная профессия, для которой необходимо знать большое количество вещей из различных сфер, такие как программирование, конструирование, какая-нибудь soft skills, например. Некоторым старшеклассникам летняя школа помогла определиться с выбором будущей профессии. Сами занятия были довольно интересны. Например, 3D-моделирование особенно мне понравилось. Как раз-таки там я и занимался своим проектом. Я конструировал манипуляторы для мотоциклетного производства. Вижу себя каким-нибудь инженером, скорее всего, проектировщиком каких-нибудь больших строений. Может быть, архитектором домов, может быть, конструировщиком автомобилей. Организаторы и преподаватели летней школы считают, что первая смена инженеров будущего прошла на отлично. И теперь у них в планах проводить подобные школы еще и в период зимних каникул. Александр Хавренко, Артем Алексеев, Якутск.
Состоялось итоговое совещание по организационным вопросам подготовки и проведения 8-х международных спортивных игр «Дети Азии». В мероприятии приняли участие представители спортивных делегаций и члены организационного комитета. В ходе совещания были рассмотрены ряд вопросов, касающихся участия спортивных делегаций, ознакомления организации предстоящих игр, а также были подведены итоги семинара визита представителей спортивных делегаций стран-участниц. Сегодня к нам приехали 13 стран представителей, посмотрели все наши объекты, спортивные объекты, объекты проживания, объекты питания, ну и также посмотрели нашу республику, город Якутск. Сегодня они уже дали хорошую оценку. Конечно, мы уже работу подготовительную начали уже давно. В сегодняшний день мы делаем очень много ремонтов в наших спортивных мероприятиях. Ну и город Якутск начал благоустройство тоже города Якутска. Часы отсчета времени до начала спортивных игр «Дети Азии» запустили в Якутске. В торжественной церемонии приняли участие глава Якутии Айсен Николаев, президент Международного комитета игр «Дети Азии» Владимир Максимов, член исполкома Олимпийского совета Азии Наталья Сипович и представители регионов и стран-участниц соревнований. 8-е летние международные спортивные игры «Дети Азии» пройдут в Якутске с 25 июня по 7 июля 2024 года. Состоятся соревнования по 24 видам спорта. Главный мотиватор и напоминание всем организаторам, жителям, сколько дней осталось до проведения игр «Дети Азии» в следующем году до главного события, спортивного события в стране. Поэтому, конечно, это значимо. Я думаю, что жителям республики, жителям города Якутска это как напоминание к тому, сколько нам осталось ждать наших дорогих гостей и юных спортсменов со всех стран азиатского континента. Представители стран-участниц 8-х спортивных игр «Дети Азии» посетили Якутск с целью ознакомиться с местной спортивной и социальной инфраструктурой. Именно студенческий корпус номер 66 и комбинат питания «Сергелях» посетили сегодня делегации. Больше о их впечатлениях и ожиданиях расскажет Марина Захарова. На очереди осмотр мест проживания и питания. Представителям стран-участниц организовали экскурсию по общежитию и столовой, ознакомились с картой студгородка, где расположен спортивный зал, бассейн, и ответили на интересующие их вопросы. Все остались довольны и уже с нетерпением ждут начала игр. Я уверен, что все будет хорошо. Ребята будут накормлены. Условия в общежитии будут тоже соответствующие. И самое главное, чтобы они приехали, выступили на соревнованиях и с хорошими впечатлениями вернулись домой. Ожидания самые замечательные, поэтому мы ожидаем, что привезем большую команду. Ребята выступят первый раз на таких играх. Надеемся завоевать медали. Меню для спортсменов будет составлено совместно с Международным комитетом «Дети Азии» и Роспотребнадзором. Также учтут особенности питания стран-участниц. Преимущественно будет предложено универсальное европейское меню и блюда местной кухни для желающих. Меню будет составлено по типу шведского стола. Он более удобен для наших гостей. Но мы обязательно учитываем, из каких стран у нас приезжают наши гости. Мы будем обязательно консультироваться с поварами с этих стран, которые у нас здесь, конечно, будет. Ну и я думаю, что и организаторы в этом плане нам обязательно помогут. Подготовительные работы в самом разгаре. Впереди еще много работы, как косметические, так и капитальные ремонты спортивных объектов, мест отдыха. Город потихоньку преображается, готовится к визиту гостей. Марина Захарова, Семен Семенов, Якутск. В Якутске прошли соревнования спартакиады по плаванию среди главных управлений МЧС России Дальневосточного федерального округа. В этот раз столица являлась принимающей стороной, куда показать свои силы приехали 8 команд, среди которых Амурская область, Республика Бурятия, Еврейская автономная область, Забайкальский, Камчатский, Приморский, Хабаровский края и Якутия. Соревнования проходили по 2 дисциплинам. Это заплыв на дистанции в 100 метров вольным стилем среди мужчин и женщин и смешанная эстафета. Мы, наша команда, является постоянным участником именно соревнований по плаванию и в целом соревнований, но об этом я чуть дальше скажу, в зачет спартакиады и в зачет нашего уровня республиканского. Выступаем на российских, когда, конечно, достигаем соответствующего результата в видах соответствующих. Хотел, конечно же, очень поблагодарить наших участников, спортсменов, именно якутян, безусловно, и всех, и гостей, но в первую очередь говорим о своих, за активную жизненную позицию, здоровый образ жизни. И призываю всех наших сотрудников, работников, должностных лиц Главного управления участвовать в соревнованиях.
Хранители фондов Национального центра аудиовизуального наследия подарили алданским коллегам кинохронику становления и развития золотодобывающей промышленности на Алдане. Кроме того, для желающих был устроен разовый просмотр кинохроники, на котором побывал и Руслан Павлов. В просмотровом зале люди разных возрастов и профессий. На экране кинохроника вековой давности, снятая иркутскими кинематографистами в 30-х годах прошлого столетия на Алдане. Становление золотодобывающей промышленности республики еще в немом кино является жемчужиной Национального центра аудиовизуального наследия Якутии. У нас очень интересная работа, потому что мы не только архивируем все это, да, также у нас есть в нашей организации два вида направления работы. Но если мы, архивисты, все это комплектуем, обеспечиваем сохранность, ведем учет, а также у нас есть операторская служба, которые занимаются кинопроизводством фильмов документальных. Вот наш центр за все существование, вот за 27 лет выпустил где-то около 70 документальных фильмов. Ну вот к столетию ЯССР были фильмы. Хранители национальных фондов в Алдане не случайно. Часовую нарезку кадров кинохроники об Алданском районе привезли, чтобы передать в местный архив и краеведческий музей. Алданские архивариусы в долгу не остались и передали коллегам несколько видеокассет для оцифровки. Вот наши друзья из Иркутска, они их принимают от нас и оцифруют, и будем пользоваться и мы, и все поколения после нас. Организовать открытый просмотр кинохроники столичным архивариусам помогли коллеги из Центральной библиотеки имени Некрасова. Тем, кто откликнулись и пришел посмотреть на историю родного края, все очень понравилось. Интересно было посмотреть, потому что родились здесь, растем, уже дети. Ну, интересно, конечно. Родители здесь работали. До этого видели, что, какие-то кадры из того, что показали сегодня? Техникум родной. Драги тоже вот. То, что в Куранах ездили, как бы раньше практика была. Укрепление связей между Национальным центром аудиовизуального наследия и местными архивными и историко-культурными учреждениями способствует детальному сохранению исторических фактов и событий, которые можно будет увидеть и услышать через 100, 200 и 300 лет. Руслан Павлов, Александр Лукин, Алдан. «Обнимаюсь сердцем». Благотворительный проект с таким названием стартовал в октябре прошлого года. За это время участники акции провели более 30 инклюзивных мероприятий для людей с ограниченными возможностями здоровья. Сегодня проект нашел свое продолжение. Так, для мам и детей организовали фотосессию. С ангелами добра и их подопечными встретилась Мария Кардашевская. Улыбки, детский смех, радость и фотографии на долгую память. Сегодня для мамы и их деток прошла необычная фотосессия. С ними поработали ангелы добра инклюзивного проекта «Обнимаю сердцем», для которых это не просто работа, но в первую очередь возможность подарить радость тем, кто в этом нуждается. Я всегда участвую в благотворительных проектах, и мне нравится снимать, вот как раз общаться с детьми. Каждому ребенку разный подход, считаете, могу и мяукать, могу и кричать, чтобы они посмотрели. И в основном я живые кадры снимаю, настоящие. Фотосессия – это не просто кадры, это коммуникация мамы с ребенком. Ребенок вживается в роль и чувствует себя актером. В республике живут более 7 тысяч детей с инвалидностью. Для каждого родителя в первую очередь важно раскрыть потенциал своего ребенка и взрастить в нем настоящего члена общества. Поэтому мамочки особенных детей восприняли этот проект с особой радостью и благодарностью. Он немножко стеснялся. У меня ребенок немножко беспокойный был утром, но в связи с тем, что профессионалы фотографы, поэтому у нас удался. На славу. Особо понравилось, что фотограф находит каждому ребенку индивидуальный подход. Ребенок спокоен и ведет себя свободно, раскрепощенно. И я очень радуюсь и буду очень ждать кадры. Хозяйка гостевого дома подошла к этому доброму делу со всей ответственностью. Будучи в прошлом декоратором, она сама оформила фотозоны. Мы, конечно, с удовольствием согласились принять участие в этом проекте. Вообще, я считаю, что такие проекты очень важны, и тем более для детей и их родителей.
Как бы в городе, мне кажется, такого мало, и поэтому если не мы, то кто? Как бы, и поэтому мы, конечно, согласились и очень рады. За плечами организаторов проекта уже 35 мероприятий, начиная с кулинарных уроков, заканчивая мастер-классами шитья. Но на этом они не планируют останавливаться. Впереди еще много замечательных идей и самых разных мероприятий. Самое ближайшее из них – показ фильма про настоящую волю к победе неслышащего пловца, которую исполнил любимец якутской публики Егор Васильев Джида. Он состоится уже 20 июля в 16:00 в кинотеатре «Лена». Мария Кардашевская, Виктор Дичковский, Якутск. Лето, свежий воздух, детство. В Ленском оздоровительном лагере «Алмаз» появился новый аттракцион «Трубный троллей». О том, каким он получился и как в появлении нового развлечения отнеслись отдыхающие, смотрите в нашем следующем сюжете. В юбилейный 65-й год детский лагерь «Алмаз» обзавелся уникальным аттракционом, установка которого заняла чуть более недели. 3, 2. Поехали! Деньги на строительство – 3 490 000 рублей выделила районная администрация. Сборка осуществлялась под тщательным контролем компании-производителя. Подобных аттракционов по всей России всего несколько штук. Металлическая конструкция, которая выдерживает вес в несколько тонн, рассчитана на скоростной спуск по стальной трубе на расстоянии 60 и 75 метров. Что у нас имеется? Шлем для безопасности, он хороший достаточно. А дальше туристический комбинезон, так скажем, выдерживает тоже максимально там до 3 тонн почти вес. Ну и сами ролики, то есть они у нас предназначены для того, чтобы вот по такому рельсу, так скажем, чтобы катались. То есть удовольствие и по безопасности, и удовольствие можно получить очень хорошее, так скажем. Место для размещения троллея выбрали самое что ни на есть подходящее. Прибывшие на отдых дети во время спуска могут не только ощутить момент полета, но и полюбоваться видом на реку. Немного страшновато, но хочу попробовать. Думаю, будет интересно. Мне очень нравится этот лагерь, он очень хорошо сделан. Тут очень хорошие люди, очень много всяких аттракционов и много всего интересного. И как тебе этот аттракцион? Ты первый раз на нем прокатился? Да, он очень такой интересный. Какие эмоции испытал? Страшно сначала было? Нет, не страшно. Я больше испытала веселье какое-нибудь. А так он мне очень понравился. До конца лета также планируется установить веревочный парк и скалодром для детей младшего возраста. Руководство лагеря и в дальнейшем будет прислушиваться к своим маленьким гостям. А пока пожелаем им хорошего отдыха. Мария Паснова, Виталий Андреев, Ленск. Якутский хомус теперь звучит и в старинном русском городе Нижний Новгород. Там его продвигает местный житель Сергей Дубовиков. Парню 18 лет, на хомусе он играет 4-й год. Он настолько проникся культурой нашей республики, что даже сшил себе национальный якутский костюм. С хомусистом встретилась Айсена Бурнашова. Хомус – это голос живой природы, говорит Сергей. Казалось бы, инструмент размером с ладошку, но какие у него возможности? Хомус и пение кукушки сымитирует, и за жаворонком повторит. Чтобы так виртуозно играть на хомусе, Сергею потребовалось 4 года. При этом учился парень самостоятельно, через интернет. Но я выбрал такой путь. Я просматривал концертные видео выступления всевозможных хомусистов-виртуозов мира. Это Альбина Михайловна Дегтярева, Юлиана Кривошапкина. И пытался повторить все звуки, приемы. И вот с каждым разом все лучше и лучше у меня получалось изобразить все эти звуки, сымитировать. Сегодня Сергея в Нижнем Новгороде знает каждый. Он первый хомусчут в родном городе. Увлечение парня с восторгом приняли и в институте. Сергей учится на повара-кондитера. За вклад в культуру он даже стал студентом года и получил именную стипендию мэра города. Профессионально больше с хомусом стал заниматься все-таки я в Нижнем Новгороде, стал популяризировать и развивать на всевозможных конкурсах, концертных, фестивалях. Я камзол приобрел на вырученные средства с именной стипендии мэра города.
То есть хомус позволил тебе еще и заработать на костюм, да? Еще и заработать на костюм, не только на костюм, но еще на новые инструменты. Кстати, играет Сергей исключительно на якутских хомусах. Считает, что они звонче и громче. Инструменты заказывает напрямую из республики. Последнее приобретение – окрыляющий хомус мастера Колодезникова. А ты же еще умеешь подражать коню, да? Да. А как ты это делаешь? Давай поржем. Попробуй засмеяться и сделать вдох. Да, вот так. И только еще громче и на звук «и». Вдох на себя. Мощно. Ну так я уже не могу. Но буду практиковаться, обещаю. Хорошо. Ржание коня, пение птиц, вой волка – это лишь малая часть умений хомусчута. В его арсенале также традиционная игра сыя-тарды, двуголосья, табыгыр. А впереди изучение новых приемов. Хомус для Сергея – это проводник в загадочный мир Якутии. В планах у нижегородца – поездка в республику. Айсена Бурнашова, Виктор Олесов, Москва. На этом все. Оставайтесь с нами.